Нет, притом не нашел команду. А я так понимаю, это я вас каждый день на Краснозвездном встречаю, да? Я не знаю, машину я вижу. Я без антенны. У меня тоже уже маленькая, такая обрезанная. Вот это вкус моя машина. Я перекинул просто на море. Не хватает на антенну денег. И меня потом отказал Не вообще. хватает денег. Даже нюхать не могу. Даже по зимой. Но он такой маленький, смотрите, как у меня. У меня в салоне нет места для раз. И у меня нету, пролетел. Андрюха, у меня тоже маленькая машина. Я друг. Снова купаться. Я тебя Ну, вот это классно, когда раз. слышу, но я с Андрюхой Это разговариваю. если ты общаешься, а когда рядом с тобой... У меня начинается кабель. Я то на кухню, то в эту комнату. Кабель тут под... На самом деле основная проблема, что нет, каждый день в 6 утра вставать. Слышу, где-то в 12 ночи, начало первого. Идут Такие разговоры. крики, что я не могу Пошел проход. Да мне очень обидно. Пошел проход. Мне очень обидно. Что я Мне могу рано сделать? вставать. Идет Иди на проход, я работу. вроде тихо разговариваю. Ну слушай, да. Короче, если что, вызывать, я пойду окунусь. У нас две комнаты. Я во вторую комнату. Но человек сидит на кухне, рядом со спальней. Антенна будет не на балконе, антенна будет на крыше. О, давайте будем спать. Помните, а я буду работать. Ну, любого научим. Ты хочешь вину вылить? Какая радость. А мы ему немножечко с градусом. Хотя бы он хотя бы закрывал надпись безалкогольная, когда нагревал или пил. Домой. А я все-таки пойду. Андрей, собирается с глазами на глазами. Рыбы нету, Как нет? все вы же плохо, ели рыбу. все плохо. Вы же ели Ну рыбу. да, Андрюха такая, эта сам фотография была с такой большой рыбой в Фейсбуке. Так это надо было вчера приезжать. Такая вчера была? Не, они с ней сфотографировались и выпустили. Побоялись, что не съедят. Не, она просто к утру усохла немножко. Холодильник я некуда положить. У него этот сушняк напал на нее с утра. Да, русалки почти забрали, это точно. Русалов. Паша все понял, с мясом и пошел жить. Да-да-да. Самое интересное, он туда подписал, там были на Фейсбуке или на форуме, по-моему. Никто не кормил. А где такие там ходят? Только бригады. Не, этого не видела. Значит, на форуме. На форуме Это мужик Нормально показали. не знаю, как он и на этом написал, что типа у меня уже слюни потекли, что типа тут мужик на Фейсбуке. А то я, по-моему, на форуме 1.35 еще Нет, после вашей фотографии не было ничего. это самое, говоришь, что где-то на Василках тут рядом. Ну, вот, ну, утром, ну, если не утром, Я читала периодически. Не, 1.35 написал, что у него тут где-то встреча была договоренная. Да, и там он подписал, где такая рыба там ловит. А там еще какой-то мужик, он и на Фейсбуке, в Одноклассниках что-то тоже написал, не знаю, кто он такой. И в этом, в Инстаграме. Наш тайный поклонник. Павел Гость. Ой, Павел Лесик, извините. Кто такой Лесик? Лесика не знаю, Гвоздя знаю. Написал, ну Паша Гвоздь. Хоть бы фотографию Кость выставил. Для кого я что-то принесла? Да это вечером, когда будет уже... Не, может, осы хотя бы Да нет, разогнать. нет, нет. Он поставит на... Нет, вчера дождь был, никакой нормальный команд, такой дождь не судьба. Так вы тоже не сидели. Приехали, легли спать. Женя Артезия забирает. Я тебе спину почему. А Саня тебя не услышал. Надо за себя